Такая приятная опять тема, опять приятно вас всех видеть. И опять говорим о самом божественном, я не побоюсь этого слова, о самом благородном и самом пьющем напитке на планете Земля, выпиваемое населением по количеству выпиваемости, он стоит на втором месте после воды. Вода занимает первое место, чай второе. Это чай. Чай это не только тонизирующий напиток, бодрящий, жаждоутоляющий, очень вкусный и ароматный. Это напиток, который занимает, и очень полезный, это напиток, который занимает, в принципе, уже свое коренившееся такое место не только в быту человека, то есть дома, в офисах. Чай уже сейчас эм, на деловых встречах очень часто подают, на бизнес-ланчах, на крупных торжествах, на приемах. То есть, э, это напиток, который любим всеми. Я хочу вам сегодня немножечко так вкратце рассказать о его полезных свойствах, о том, какие категории чаев бывают, быстренько такую классификацию. И основное внимание свое остановить на чае подобных напитков, которые неизвестны практически. Я уже вам о них рассказывала, но еще в двух словах а на пол. А и предоставлю потом еще для дегустации, покажу вам, как правильно в такой вот бытовой обстановке, в офисе, на работе заварить вот в таких вот чашечках с заварной колбочкой как правильно заварить при какой температуре как это делается чай ройпуш. Я сегодня остановлюсь на чае ройпуша Потому что чаи зеленые, там, черные категории, все это такие более уже распространенные чаи, которые вы уже где-то слышали, естественно, все пили, и знаете, как это делается. Я вам покажу, как это делается на руку. Но сначала о по полезных свойствах чая. Чай это такой напиток, который, я еще раз повторюсь, не только очень вкусен и очень ароматен, он богат макро- и микроорганизмами, вернее, извините, элементами, которые улучшают обменные процессы в организме человека, улучшают кровообращение, стабилизируют артериальное давление, восстанавливают слизистую в организме человека. Очень благоприятно действует на желудочно-кишечный тракт, успокаивает нервную систему, особенно травяные вы все об этом знаете, укрепляют стенки сосудов. И очень-очень много, я не буду перечислять весь этот список, в зависимости от чая подобные напитки, я еще раз скажу, ройбушки мате, которые нам, нам они пришли из южных стран, и заняли уже тоже свое соответствующее, как бы так, уже положение в быту украинских людей, хотя не многие еще его и пробовали. Вообще, сейчас скажу о разновидностях обществ, прошедших термическую обработку. И есть просто, можно сказать, отходы чайного производства, которые собираются в ключке потом фасуются по отдельным пакетикам и получаются вот эти наши дешевые чаи в пакетик. Ко всем, ко всем этим чаям применяются всевозможные ароматические добавки. Это такие, как засушенные фрукты, засахаренные фрукты в виде цукатов, это ягоды, это цветки и соцветия, травы. Э -э Настолько уже не ограничена фантазия производителей, что даже, например, такой чай, как э -э баварский шоколад, есть такой э -э в чайной краине, в компании, он выпускается уже тоже у них давно, они даже туда добавляют кусочки шоколада. То есть вы пьете сразу же черный чай с кусочками шоколада. Он растворяется прямо в чае. Там идет на листиках напыление шоколада с копчеными фруктами. Например, такой чай черный, как зимняя вишня идет, с, как у нас делают чернослив, там коптят сливы и добавляют туда копченый. Из чаев э, самых э, таких распространенных, я вам уже рассказала, какие есть. Сейчас хочу вам показать самый популярный, заварить, показать, ваши дегустации предоставить. Э, чай роль, роль, руш. Это чай подобный напиток, его не надо путать с чаем. Чай, в котором нет кофеина. Чай, который можно употреблять утром, в обед, вечером, в неограниченных количествах. Хочу вам показать, как правильно заваривается этот чай. Открыли, не тот чай, но ничего э, Значит, на чашечку вот такой вот заварной колбой. Это такой офисный вариант, который надо знать, прям как правильно заваривать, как надо его правильно подать. Заварничек вынимается из чашечки, обязательно вынимается, ставится на крышечку. Берется полная с горой, нет, девочка, это, же, да, это он. Полная с горочкой ложечка чая Вы потом все увидите, какого красивого оно цвета практически полная чашечка можно даже можно даже сверху здесь потому что здесь цукаты тяжелые а вопрос, чай, вопрос там, <говорил> э э э например сколько вы ложите туда ложечек чая в зависимости от, 200 ч... на 200 миллилитров воды uh -huh. надо положить я что, только что сказала полную с горочкой э чайную ложечку чая любого чая любой чай так заваривается но это дело вкуса если вы любите по крепости крепче чай но это касается только чайного листа. В ройбуше достаточно одной чайной ложки. Я положила полторы, потому что чашка, естественно, у нас не 200 мл. То есть да. полторы я ложки. Просил, да, да. Да. Вот, вода должна быть нагрета. То, что она должна быть очищена, это всем понятно. Она должна быть нагрета до температуры не более 90 92 градусов. Потому что все эти ароматические, скажем, вещества очень летучие. И они очень быстро испаряются в пространство с горячим паром. Мы наливаем неполную чашечку водички. Вот, вот под такой вот рубеж. Затем берем колбочку, заварную, вместе с чаем. И медленно, так как здесь срабатывает э, вообще-то действие поршня, резко не опускаем, потому что вода прольется за бортики чашечки. Опускаем наш чай. Заварную колбочку с чаем чашечку и накрываем крышечкой. И ждем 2-5 минут. Лучше выдержать, чем попозже. Затем, после того, как он заварился, считаем раз, время прошло. У нас, предположим, прошло 2-3 минуты. Мы можем еще в несколько раз окунуть эту колбочку в конце заваривания, для того, чтобы аромат и цвет чая был более насыщенным. Несколько раз окунули, аккуратненько вынули. на крышечку. И вот таким вот образом уже подаем, мы можем подавать прямо с заварной колбой, для того, чтобы человек видел, какие там цукаты, чтобы он видел, какой чай мы заварили. Если без заварной колбы вас попросили подать чистый чай в чашечках, несете чистый чай все, и сухофрукты подаются к чаю, такие чаи обычно не пьются, и чая подобные напитки не пьются с сахаром, потому что полезные все вещества, как бы, не то что исчезают, но теряют свои свойства, это во-первых, во-вторых, аромат и вкус чая можно попробовать только без сахара, для этого можно использовать вот такие вот наборы цукатов и сухофруктов, с такими чаями пьются вот такие вот, как мед, там всевозможные нектаровые какие-то там добавки. Самое главное, чтобы в них было наименьшее количество сахара, то есть с сахаром. И все это пьется в прикуску, то есть мед ни в коем случае нельзя бросать в чай. Чай должен просто питься как чистый напиток для того, чтобы ощутить его полный аромат и для того, чтобы он принес вам нормальную пользу. Вот, наверное, пожалуй, все о заваривании такого напитка. Если хотите, еще в двух словах вам расскажу, что такое ройбуш. Ройбуш ⁇ это напиток, который пришел к нам из Южной Африки. Это бобовое растение, семейство бобовых, которое растет там уже с древних времен, и постоянно население местным используется, используется да, как, как напиток. Никогда это растение не использовалось в пищу, его только сушили, сушили и ветки, и такие иголочкообразные у него листочки. И вот эти вот иголочки здесь очень хорошо видно, вот в чае, может, все видно. Вот. Они красненького цвета и очень маленькие, тоненькие. Но он очень полезный, я вам даже могу сейчас зачитать, это буквально две минуточки, минутка даже. Какие заболевания он лечит? Это такие заболевания, как, допустим, раковые опухоли, малокровие, депрессивное состояние, снимает нервозность, нарушение сна, головные боли, воспаление десен, десен, извините, аллергия на бытовую пыль, аллергия на всевозможные продукты питания, идет профилактика хронических всех заболеваний, абсолютно всех. Содержание тонина. Здесь очень незначительно, поэтому он полезен, так как э, кофеин имеет какие-то побочные явления, этот напиток не имеет. Его не опасно употреблять в больших дозах. Рутин э, против нарушения местного кровообращения, то есть употребляемости населения. Ну, да. Да, вы, в общем-то, все. А вы Потому же азовы, а вы же нестовны. У кого какие питания? У кого питания, девочки? Кому что-то цикавое. Мне, например, еще цикаво такие питания. Це ми просто п'ємо чай да, і е, бачимо якості, як його е, такі в косові. Uh -huh. А що ми можемо додати? Я, наприклад, знаю, що чай ще дають буває такі випадки, дають коньяк. Чи це, that's Воно виходить, що це потрібно так робити, чи просто ми чаю робимо без всяких добавки. Я зараз, я зараз вам скажу, якщо це чай без ще ароматичних добавок, це іде чистий лист чаю, чорний, зелений. в травяний, по вашему желанию, вы можете бальзам, травяный бальзам, это уже, да, под... это уже очень... так смачно, приємно воно підкреслює смак чая. Так. Кого ще питання? Чай можна додати молоко. Можна, нежелательно додати згущене молоко, тому що там є задержання сахара. Треба перець, перець. Так, звісно, і, до речі, молоко, де чай. якісь чаю, ми можемо перевірити. Якщо сире, то чай не якісний, а якщо таке коричневе, да, ви майже всі це знаєте, правильно? Mm -hmm. Тобто, якщо перевірити якісь чаю, скипятили молоко, трошечки воно там остило, додаємо чай і бачимо, якщо воно коричневе, то чай. що, які чаю нормально. Mm -hmm.